Занавес открывается. И мы встречаем нашего замечательного малыша. Вот он у нас какой. Итак, наш малыш, наш Максим, рано утречком проснулся. Просыпается Максим. Хорошенько потянулся, хорошенько, хорошенько, ручки тянутся. Ладошки тянутся, хорошенечко, хорошенечко. Позевал совсем немножко. Позевал совсем немножко, прикрывая рот ладошкой. Зевает, зевает, хорошенечко. И пошел, пошел умыться, чтобы хоть чуточку взбодриться. Наш Максим умывается хорошенько, глазки трет, глазки трет, глазки трет. Трет. Чисти чистит ушки, чистит ушки, где у нас ушки чистит, чтобы все мы смог нас слушать. Хорошенечко, хорошенечко улыбается. Ну что же, почистил и за щетку взялся наш Максим, за щеточку. Зубки чистил он привежно, чтоб дыхание было свежим. Чистит, чистит. Можешь ножкой помогать, ножкой помогать. Молодец. Теперь, теперь чтоб целый день трудиться, надо утром Подкрепиться. Наш, наш Максим берет в ручку бутерброд и тщательно засовывает его в рот. Засовывает его в рот. Жует, жует наш Максим. Жует, старается умничка, надо до конца докушать. старается, а в другую ручку он берет сок и запивает, и запивает, ведь он с утра не помешает, кошками можешь помогать, помогай ножками, умничка, запиваем, запиваем. Ну что? Завтракал с утра на работу ведь пора. Итак. Ножками правильно, ножками помогаю, умничка, умничка, вот такой наш Максим маленький, наелся, оделся и пошел на работу, как орел, пританцовывай немножко. Let's i just